Вітаю вас, глядачі телеканалу Миколаїв. Традиційно цій порі програма Гаряча лінія у студії працює журналіст Олександр Молоцов. Ми повертаємося до теми надання соціальної допомоги малозабезпеченим категоріям населення, особливо у частині компенсації за спожиття енергоносії. Тема особливо актуальна з огляду на те, що вже в квітні ми будемо платити за новими тарифами. Разом зі мною директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Бондаренко. Шановні глядачі, ми, я нагадую вам, що ми працюємо в прямому ефірі, і тому ми ви можете долучитися до нашої розмови. Подзвонити за телефоном, який ви бачите на екрані: 76 92 42. Але спочатку я хотів би запропонувати вам подивитися наш інформаційний сюжет. 1 квітня цього року знову зростуть тарифи на комунальні послуги. Ціна газу збільшиться від 3 до 6 разів, гаряча вода подорожчає на 55-57%, опалення на 73%, електроенергія на 50%. Ви Отримуєте ви субсидію? Ні. А збираєтесь? Ще не знаю. Мені надоїло це волокі, як не хочеться збирати ці документи, так не хочеться нічого. Ні, але збираюся, бо пенсії не вистачає. А як давно ви отримуєте субсидію? Да, да, уже десь такого лет, наверное, 5 не больше, чи 10 такого. Вы отримаете субсидию? Да. Давно? Давно. Нет, не отримаем. вы пойдете отримать субсидию? Ну, конечно, если пройдет, пойдем. Как же, как же мы можем? Мы не сможем просто платить. У нас пенсия или заплатить за квартиру и остаться голодными без лекарств. В связи с этим уряд и разработал новый порядок нарахования житловых субсидий. Призначення буде відбуватися на підставі лише двох документів заяви та декларації. Скасовується необхідність надання довідок про доходи, у тому числі і працюючих осіб. Субсидії будуть призначатися на підставі заповнених заявником даних. Перевірка правдивості буде проводитися вже опісля призначення. До людини додому прийшов конверт в конверті всього на всього на одну сторіночку. Простенька декларація. Ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію: 25 мільярдів гривень, які підуть на компенсацію росту цін, на енергетичні ресурси, і на компенсацію росту тарифів на тепло і на газ для тих, кому це потрібно. Субсидії тепер будуть призначатися на рік, а не як раніше, лише на опалювальний сезон. Кожна людина або сім'я має право на оформлення субсидії. Безпосередньо оформити субсидії може людина, на яку відкрито рахунок по сплаті комунальних послуг. Якщо нова система спрацює, як на це розраховує уряд, то бюджетне фінансування на ці потреби буде збільшено. Як буде діяти спрощений механізм нарахування субсидії, вже незабаром побачимо. Отже, Сергій Миколаєвич, завтрашнього дня фактично ми будемо сплачувати більше, але з іншого боку, держава йде на зустріч незаможним категоріям населення. Нагадайте в двох словах, що таке субсидія і які категорії населення мають на неї право. Действительно, Александр, вопрос очень важный, очень актуальный. Вот. И я попытаюсь, самое главное, все-таки телезрителей постараться успокоить, потому как постановление, которое было принято 28 февраля этого года по упрощенному порядку назначения субсидий, вот то, что в сюжетах там говорилось, волокита и так далее, оно упрощает уже, так сказать, до минимума те все права для оформления субсидий и более того. Хочу сказать, что специально приходить в наши службы для того, чтобы предоставлять документы, нет необходимости. Вот как постановление предусматривает, мы видели сюжет, премьер-министр четко в данном случае сказал, что будут получать граждане, и вот сразу я хочу сказать, что буквально сегодня... Администрация провела селекторную нараду, конкретно были поставлены в соответствии с выполнением постановления кабинистров те основные задачи, те сроки определены по вот именно получению этих двух бланков заявления и декларация. Перепрошу, у нас еще не распечался эфир, але у нас уже есть слухач здесь своим питанием. Прошу. Будьте любезны, ответьте мне на вопрос. Я и получаю субсидию сейчас. Надо ли мне еще раз заново оформлять вот эти документы на субсидию и заполнять ту декларацию, которую вы пришлете? Или автоматически продлевается вот эта вот субсидия, которая вот начнется? Мы автоматически будем осуществлять перерасчет вашей субсидии. Единственное, надо будет только лишь уточнить совокупный доход ваш. Вы предоставляли сведения за полгода, а по новому законодательству необходимо будет за прошедший год. Вот эта особенность должна быть соблюдена. Вот. Это мы сможем решать вопрос без вашего обращения. Спасибо за звонок. Мы продолжим нашу беседу. Вы розповідали про селекторную нараду. Прошу. Вот я хочу особо в данном случае обратить внимание, что вот эти бланки. Вот я прям специально взял в студию этот бланк заявления и бланк декларации. Вот эти два, вернее, в данном случае они на одном листочке опубликованы. В апреле каждая семья получит подобные бланки. Кроме этого, будет методичка, которая, будем говорить, дает определенное пояснение, как заполняется этот бланк. Ничего здесь особенного нет, только надо просто внимательно смотреть на те графы, которые здесь определены, внимательно указывать, обращая внимание на вот особо обратить внимание на разрахунковые рахунки, которые, в общем-то, важны для нас, потому как э, на сегодняшний день... Значит, мы будем полностью работать в электронном режиме, запрашивать все сведения. Ну, для города Николаева этот процесс, в общем-то, не нов. Мы уже давно работаем, в данном случае, в электронном обмене с предприятиями, организациями. Значит, особенностью этого периода будет то, что и заработную плату мы также не будем требовать каких-либо, это уже она в декларации, я вот хочу так сказать, на это тоже. Мы трохи забегаем наперед, так. Обратите внимание, что и здесь мы будем запрашивать самостоятельно. И все-таки я хочу вернуться, Александр, к вашему вопросу, что же такое субсидия? Давайте, у меня есть прохание, давайте мы сделаем это трошки позже, у нас снова глядач на телефоне. Прошу, Здравствуйте. У меня такой вопрос. Вот мы вдвоем с мужем живем в квартире, и у меня дочка и сын прописаны. Но сын с нами живет, а дочка с нами не живет, но она работает. Как я смогу оформить декларацию, ну, в субсидии? Значит, особенностью в данном случае является то, что вы должны предоставить довидку о том, что действительно дочка находится за пределами города Николаева. Вот. И это является уважительной причиной для того, чтобы мы не брали в расчет, в данном случае и доход, и, соответственно, начисление на вашу дочь. Может быть, будет еще вопрос, если все-таки, будем говорить так, вот прописан, но проживает в городе Николаеве, не за пределами. В таком случае нам необходимо подтверждение о том, что в данном случае там сын или дочь, или кто там из родственников, они по другому адресу оплачивают жилищно-коммунальные услуги. Такая довидка нам тоже необходима будет для того, чтобы мы могли не брать во внимание вот тот доход, который, в общем-то, по вашей квартире определен. У нас наступный глядач. Прошу. Алло. Добрый день, вы в эфире. Алло, добрый вечер. Алло, добрый вечер. Есть вопрос. Вот мы с мужем вдвоем получаем субсидии, ой, получаем пенсию. Ну, как будто бы она больше 10%, если платить на коммунальную, ну, на квартплату. Но из этих двух пенсий, вот которые как будто бы больше, больше половины уходит мне на лекарство. Что и, и субсидия не положено, как будто бы и мы не можем платить коммунальные услуги. Что делать в таком случае? Вот я так даже в данном случае понимаю, что э, будут вопросы, связанные с такими общими подходами по э, начислению. Поэтому я взял, вот, будем говорить, два таких э, расчетных э, примера. Значит, э, о чем э, в первую очередь хочу обратить внимание, что да, действительно раньше по законодательству было предусмотрено, что если семья состоит из нетрудоспособных, она должна оплачивать там 10% своего совокупного дохода. Сейчас же вот расчет, который в данном случае здесь вот я привожу, сводится в первую очередь по расчету обязательного процента платежа, и потом он переводится, соответственно, в те абсолютные цифры. Так вот, во внимание берется в первую очередь тот совокупный доход семьи, Понятно, если вы в данном случае проживаете с мужем, размер, к примеру, там вы получаете по полторы тысячи гривен, совокупный доход ваш три тысячи, ну, соответственно, на одного человека полторы тысячи. Вот идет расчет, где ваш совокупный доход на одного члена семьи, он делится на двухкратный минимальный прожиточный уровень, который определен по прошлому году он составляет 1176 гривен, но он двукратный, и умножается на 15%. Это средняя величина а, вот того а, объема, который семья а, должна оплачивать в процентном соотношении. И выводится вот этот а, вид соток обовязкового платежа. И потом, а, будем говорить, когда а, вы... А, значит, оплата за жилищно-коммунальные услуги у вас э, в данном случае вы получаете, вы ее э, рассчитываете и она умножается на э, тот ваш процент обовязкового платежу и вот я здесь тоже в табличке э, привожу, что если э, будем говорить так 3000 э, доход семьи, э, вот то э, обязательный платеж у вас уже не 10 процентов он составляет вот 9 процентов 957 и ваш обязательный платеж уже как говорится в абсолютных цифрах будет составлять 286 гривен то есть вот мы все таки возвращаемся к вопросу что же такое субсидия это когда оплата за жилищно-коммунальные услуги, но обращаю внимание здесь в пределах социальных норм, мы которые все, определены, да. Вот и вот этот обязательный платеж, который мы посчитали для вашей семьи равен 286 гривен, а вы, к примеру, оплачиваете там 500 гривен, так вот эта вот разница между 500 и 286, вот это является жилищной субсидией, которая государство гарантирует вам э, в качестве жилищной субсидии. Мушу вас остановить, у нас черговый глядач. Доброго вечера, вы в эфире. Слухаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы, вы знаете, у меня такой вопрос. Мы в квартире живем двое. Я и сын. То есть мать и сын прописано оба. Я пенсионерка, а сын в данном случае не работает. Будет субсидия или нет? Значит, э особенностью вот э, последнее постановление Кабинета Министров. Спасибо вам за вопрос, потому что он действительно актуален, он важен. Э, и если раньше э, значит, право вся семья не имела на субсидию, если один из трудоспособных членов семьи не работал, вот, то сейчас это не является основанием. Вот основанием является вернее, здесь особенностью может быть только то, что если семья в течение прошлого года, в данном случае, приобрела на 50 тысяч гривен, в данном случае, какой-то, да, да, какой-то, в общем-то, серьезная была покупка или же услуга, вот только лишь это, в данном случае, препятствие является тем, что мы не вправе назначать жилищную субсидию. Вы розповідали нам саме, власне, що є субсидії. І я хотів би зосередити вашу увагу, що це саме адресна допомога, яка йде на безготівковий рахунок. От этот момент, будь ласка, докладнейше. Да, Саша, я вот э, хочу еще раз сказать, что, э, к сожалению, жилищная субсидия, как программа, она действует еще с 1995 года. То есть для многих она уже привычна. И вот на сегодняшний день в городе почти 13 тысяч семей уже пользуются жилищной субсидией. Количество их увеличивается. Если брать предыдущие год на 30 процентов мы увеличили хочу сразу сказать что и размер увеличился он увеличился на 60 процентов и сейчас средний размер субсидий вот еще до повышения тарифов уже составляет 334 гривны вот это тоже важно и э, действительно э, хотелось бы обратить на на что внимание чтобы мы все и поверили и доверяли в данном случае вот государственной гарантии в качестве жилищной субсидии для того чтобы не усугублять свою ситуацию это действительно вы в общем-то правильно задали вопрос что она не речь не идет о каких-то ли здесь наличном финансировании это в данном случае безналичный расчет вот человек знает мы в обязательном порядке вот, когда заполняет заявление и декларацию, передает нам, а в городе Николаеве Это будет хочу... Моим питанием, так. Mm -hmm. Mm -hmm. Перепрошу вас, я вас перебил. У нас звонок, и снова мы чекаем ваше запитання. Доброго вечера, вы в эфире. Да, добрый день. Я хотела бы задать вопрос. Скажите, пожалуйста, предусмотрена ли установка приборов учета тепла на дома, вот пятиэтажные, девятиэтажные дома, в связи с тем, что слишком высокая цена на отопление, на газ, который идет на отопление. Спасибо. Ну, вы затронули, наверное, и государственную, и городскую программу. Хочу сказать, что в городе постепенно этот вопрос реализовывается, и с городского бюджета периодически выделяются суммы на то, чтобы централизованным образом приобретались приборы учета именно вот на ну, так называемые тепловые счетчики. Но хочу вот обратить внимание в том, что в заявлении, там, где есть вот там, значит, вот видите, да, надо обязательно, где есть приборы учета, обязательно указывать лечильный. Вот. Потому что это является для нас важным при запросе э, тех данных, которые, в общем-то, у, у вас есть, потому что они должны, соответственно, подтверждаться фактическим э, именно, ну, будем говорить, использованием той услуги, которая предоставляется. У нас еще один глядач. Доброго вечера, вы в эфире. Здравствуйте. Добрый день. Я, скажите, пожалуйста, на село Должна быть субсидия. Безусловно, Николаевский это район. Это, это государственная программа. И вот эти вот э, бланки заявлений, деклараций они дойдут до э, всех населенных пунктов Николаевской области. В этом нет сомнения. Это взято под жесткий контроль руководством области, руководством города, пользуясь случаем, Александр. Я все-таки э, хотел э, в данном случае вот, по городу Николаеву э, особенности осветить, э, потому что, ну, наверное, привычно, что 4 у нас э, районных э, управления, да, которые э, назначают субсидии. Но мы понимаем, что количество граждан будет увеличено, поэтому по распоряжению городского головы в городе э, будут работать, кроме 4, еще дополнительно 20. 24 пункта. Мы в ближайшее время в средствах массовой информации разместим, вот, это, это, это ЖЭКи, это наши службы территориального центра, это уже привычные отдаленные микрорайоны и вам э, не будет необходимости, э, в данном случае, к примеру, уйти в наше районное управление, а ближе находится ЖЭК, вы можете прийти и проконсультироваться, потому что с 9 до 17 часов каждый день там будут, в данном случае, подготовленные специалисты принимать, принимать вас, разъяснять, у них будут соответствующие бланки, у них методические будут рекомендации. То есть мы стараемся, чтобы граждане и города Николаева, и, и области, в общем-то, максимально могли воспользоваться именно этим правом, чтобы ни в коем случае не создавать какие либо усугублять свою ситуацию по долгам за жилищно-коммунальные услуги. А действительно именно вот жилищная субсидия поможет в данном случае тем, у которых вот незначительный доход оплачивать только свой обязательный платеж. У нас напевно будет сегодня последнее питания в эфире. прошу доброго вечера. Добрый вечер. Я хочу спросить, вот вы все время говорите, семья, ну, с двух человек, с трех человек. А вот если пенсионер один живет, какой доход его не дает право на субсидию? Значит, ну, вот есть расчет один человек. Если он получает в данном случае, к примеру, там 3000, вот у него пенсия, то исходя из расчета по нормативу социальному и так примерно в данном случае ориентируясь по средней размещенности, то обязательный платеж у человека будет, к примеру, там 19% вот, при доходе 3000 гривен. И его обязательный платеж будет составлять значит, 573 гривны. Значит, ну, здесь опять имеет значение, где, в каком, в данном случае, в какой квартире он проживает и так далее. То есть, свои особенности, безусловно, здесь есть. Шановні глядачі, як не прикро, час нашої передачі вичерпано. І ми мусимо ставити крапку, але обов'язково повернемося до цієї теми в наступних наших передачах. З вами був Олександр Молодцов. Сьогодні в гостях у нашій студії був директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Бондаренко. Творча група бажає вам приємного вечора.